Друзья, всем привет! В этом видео хочу рассказать, как я отапливаю свой гараж. Пришла зима, и в гараже стало холодно работать, и подумал, как проще и дешевле будет отапливать свой гараж. В голове много чего думал, прокручивал, хотел печку сделать с водным контуром, ставить батареи, но на первое время остановился на том, что проще всего, наверное, сделать печку-буржуйку, как бы на дровах. У меня уже был вот такой огромный сейф. Это старый сейф, который вышина у него 90, длина 60 и ширина 40 сантиметров. Как бы варить уже, в принципе, здесь ничего особо много не надо было. Всего лишь оставалось только сделать дверку для топочной камеры, сгорания дров, и вырезать, приварить дверку для поддувала, для зольника, и приварить колосники. Ну и трубу также, 150-ю трубу на нее поставил. Печку, думал, не буду уменьшать, пускай будет большая, то есть топка получается огромная. Думал, что буду класть вот такие дрова, прям несколько поленьев таких положу, они будут долго гореть, долго тепло отдавать. Но при первой растопке столкнулся с такой проблемой, как выброс дыма наружу, через все щели. Почему такое произошло? Потому что слишком большая камера сгорания дров, и труба диаметром 150, она просто не успевала пропускать через себя, выбрасывать столько дыма, образовавшегося в камере сгорания, что печка даже просто плохо разжигалась, сама себя тушила из-за большого количества дыма. И когда приходилась дозаправка, когда требовалась дозаправки ее дровами, при открытии вот этой дверцы дым просто вырывался наружу. Естественно, меня это не устраивало. И подумав, я понял, что эту печку как минимум надо уменьшать в 2 раза. То есть, чтобы она была в половину меньше. Но как бы все уже было приварено, труба установлена, не хотелось ее полностью всю разбирать, переваривать. Я что сделал? Вот здесь колосники примерно находятся. И на эти колосники по всему периметру я уложил рядов, наверное, 5 вот до сюда, до середины печки. 5 рядов уложил шамотного кирпича огнеупорного, а посередине выложил такой канал для воздуха, чтобы поддувало работало, как бы, чтобы по новой ничего не переделывать, где-то здесь выдумывать поддувало, ее полностью перерабатывать я не стал. Я просто выложил канал, по бокам кирпичи, то есть камера сгорания она сама уменьшилась, и как бы все нормализовалось. То есть на первом пуске она себя показала хорошо, то есть печка перестала дымить, перестала коптить, и получилось даже так, что печка стала работать как камин. Вот. То есть при открытии этой дверки никакого дыма, никаких газов сюда уже не поступает. То есть я вам сейчас покажу это. Открыл шибер. Вот она, моя печь. Поддувала. Дверку открываешь. И все. Она просто горит. Можно любоваться как камином ее. То есть при открытой дверке никаких выбросов дыма не идет. Плюс она у меня еще обложена тоже и по бокам огнеупорным кирпичом. Это дает как бы меньше расход дров идет, кирпичи держат тепло хорошо, и печка дольше остается горячей. Так, ладно, я закрываю ее. Дувало чуть-чуть прикроем. Но как бы печка, сверху, кстати, тоже положил кирпичи, они тоже очень хорошо держат тепло, и печка намного дольше остается горячей, отдает тепло. То есть, но единственный минус остался. Печка сама по себе большая, огромная, а низ у нее полностью холодный.
получился. То есть низ, вот середина греется, рука даже дотронуться невозможно. Сейчас шибер прикроем, чтобы шибер тоже горячий. Шиберок прикроем, чтобы она дрова сильно не ела. Вот, а низ остается полностью холодный, и меня это тоже не устраивало, как бы, ну, на полную мощь, получается, печка так и не работает, и я решил сделать печку и на дровах, и на отработке, и сварил вот такую приставку к ней. Это приставка на отработке. То есть, что я сделал? Я взял 80-ю трубу, нарезал 3 вот таких части, сварил их между собой, чтобы получился угол 90 градусов, и приварил к ней сюда пластинку из железа 3-миллиметрового. Эта пластинка, она равняется дверце поддувала. Чтобы когда поддувало откроешь, поставишь печку сюда на отработке, чтобы она плотно прилегала, чтобы нигде не было подсоса воздуха. И приварил ее к профилю 100 на 100, который по бокам заварил, а здесь проделал такой типа воронки, во-первых, для регулировки подачи воздуха, чтобы печка сильнее разжигалась, медленнее горела, и для залития сюда отработки. Вот. Сейчас покажу, как она работает, как это все работает. Открываем поддувало, ставим приставку сюда, вставляем. Вот. И сюда наливаем масло. Отработанное масло, разбавленное с бензином. 50 на 50. Это только для розжига. Чуть-чуть наливаем. Берем газету. Небольшой кусочек поджигаем. Кидаем ее. Печка начинает разгораться. Слышим, какой сразу жар идет. И чтобы она, пока разгорается, сильно так не дымила, чуть-чуть подливаем отработанного масла. Даже можно еще чуть-чуть подлить. Печку только почистил, она еще в снегу сырая. Вот это не дым валит, это она обгорает. То есть вода испаряется на ней. Сейчас, когда печка полностью выйдет в турборежим, я по новой включу видео. Так, друзья, продолжаем. Печка разгорелась, прошло, наверное, минут 5. Она еще, конечно, не вышла в турборежим, в максимальное горение, но уже разгорелась, уже вполне отдает тепло. И что хочу сказать напоследок. Когда на улице примерно минус 7 градусов, то я использую печку только на отработке, при работе в гараже, потому что ее вполне хватает. То есть печка начинает сама тепло отдавать, когда разгорается.
То есть ее теплые пары проходят сквозь печку-буржуйку, которая заполнена кирпичом, который нагревается и, соответственно, отдает тепло в гараж. А когда уже, допустим, на улице больше минус 10, минус 10, минус 15, я уже начинаю топить как бы и верхнюю часть печки дровами. То есть, в принципе, у меня получается печка и на отработке, печка и буржуйка на дровах, и печка получается как камин. То есть, можно открыть заслонку на всю и любоваться ей как камином. То есть она у меня сейчас полностью забита дровами, никаких газов, паров, ничего такого нету, чтобы вырывалось наружу. В общем, ребят, что хочу сказать. Печка очень радует. Всем рекомендую делать именно такие же печки, чтобы она была и на отработке, и на дровах. Ну и до новых встреч!